Всем привет! Сегодня мы будем делать обзор большой, интересной коллекции разнообразных киндер-сюрпризов с героями мультфильмов внутри. Так, первый сюрприз. По мультфильму Чиполлино. Союзмультфильм. Открываем. Яйцо-сюрприз состоит из двух половинок шоколада, белого и темного. Открываем. И это карточка с необычным эффектом. Продолжаем. Коллекция Disney Микки Маус. Итак. Ух ты, кто это? Какое-то черное привидение. На вкладыше нарисован Микки Маус и его друзья. Интересно, кто это? Что это за черное привидение? Как его зовут? Если вы знаете, напишите в комментариях. Забавный сюрприз. Грузовик с подвижным кузовом. Крутятся колесики. Коллекция Винни-Пух и его друзья. И мне попался медвежонок Винни. Большая коллекция игрушек. Желтый мишка Винни в красной рубашке. Яйцо-сюрприз по мультфильму Феи Дисней. Дисней феи. Мальчик с крылышками в шапочке из-под желудя и сумочка, сделанной из ореха. Дисней Пиксар. Корпорация монстров. Нарисован Майк Вазовский. Большая коллекция с героями мультфильмов Дисней. Фиолетовый осьминог из мультфильма «История игрушек». Далматинцы. Мне попалась коллекция Король Лев. Лев Симба. Киндер-сюрприз Барби. Игрушка из серии. Коллекция Барби-модницы. Барби в розовой майке и в синих джинсах. Стоит на подставочке. Игрушка очень качественная. Все красиво прорисовано. Сюрприз Немо. Коллекция Disney Pixar. Зеленый динозавр Рекс из мультфильма «История игрушек». Яйцо с сюрпризом Город героев. Нарисован робот Бэймакс. Коллекция Город героев. Милый белый робот Бэймакс. Киндер-сюрприз принцессы Дисней. Серия динозавры. Анкилозавр.
Анкилозавр в панцире с шипами. У динозаврика открывается рот. Он может кого-то укусить. Яйцо с сюрпризом паровозики Чаггинтон. Нарисован Брюстер. Паровозики Чаггинтон. Инструкция. Наклейки. Мороженщик Фростини. У игрушки крутятся колесики, а также можно этот поездик соединить с другими поездиками. Здесь есть крепление. Kinder Surprise Angry Birds. Бомб и Ред нарисованы. Игрушка из серии. Коллекция Angry Birds. Зеленые свинюшки и красная птичка с кубком. Откроем сюрприз. История игрушек. Нарисован Базз Лайтер. Космонавт. И это свинюшка Хэм. Игрушка-копилка. В этой коллекции также есть 3 ограниченные золотые фигурки, очень редкие. Яйцо с сюрпризом по популярной игре Cut the Rope. Нарисован Ам-Ням. Коллекция Ам-Нямов. Ам-Ням рыцарь в шлеме с очень длинными волосами. Это игрушка насадка на карандаш. Откроем сюрприз по мультфильму «Головоломка». Нарисована брезгливость. Коллекция «Головоломка». Здесь есть брелки, а также фигурки. Зеленая брезгливость. Дональд Дак. Сюрприз Angry Birds. Нарисован Ред и Чак. Игра и фигурки. Зеленая птичка с большим оранжевым клювом. Зайни сюрприз из коллекции Белоснежка и 7 гномов. Большая яркая коллекция. Гномик в зеленых штанишках, в оранжевой кофточке и в зеленом колпаке. Kinder Surprise коллекции 2010 года. Игрушка из серии Лига справедливости. Автомобиль Джокера. У машинки крутятся колесики. А также, если мы откроем капот, увидим Джокера. Откроем сюрприз по мультфильму «Доктор Плюшева». Герой мультфильма. И мне попался Стаффи, синий плюшевый дракон. Овечки. Розовая овечка. Kinder Surprise из коллекции Фиксики. Роботы.
Игрушка-робот, доска для рисования. И давайте откроем последний сюрприз из этой коллекции. Первая серия Дисней принцессы. Браслеты с пони. Оранжевый браслет с зеленой пони. На браслете наклеены цветочки. В этом выпуске я делал обзор большой, разнообразной коллекции игрушек из киндер-сюрпризов. На этом все. Ждите следующих видео. Подписывайтесь на канал, лайкайте, комментируйте. Всем удачи. Всем пока.